Добрый день! С вами на связи Гашкова Марина Ивановна, и мы продолжаем курс лекций, посвященных лечению острых и неотложных состояний. Наша сегодняшняя лекция будет продолжением предыдущей, и посвящена она будет лечению последствий гриппа. Смотрите лекцию и пишите ваши комментарии. Эпидемия гриппа, которая была этой осенью, к счастью, уже идет на спад. Но, к сожалению, мы имеем много других проблем, поэтому на этой видеолекции мы с вами поговорим о лечении последствий гриппа. Самыми частыми последствиями гриппа являются воспаление придаточных пазух носа и острые отиты. Еще один очень частый результат гриппа – это воспаление дыхательной системы и упорный, навязчивый, изнуряющий и очень сложно поддающийся лечению кашель. Такой кашель был у моих пациентов этой осенью. Более редким осложнением является расстройство деятельности пищеварительного тракта. У пациентов могут обостряться гастриты, гастродудониты, холециститы и гепатиты. Самые частые общие последствия – это хроническая усталость и депрессия. Если грипп лечить гомеопатически, то, как правило, мы имеем гораздо меньше последствий гриппа, но мы должны уметь их лечить. Этой теме мы посвятим несколько лекций, и на первой лекции разберем, как лечить гомеопатией воспаление дыхательных путей. Гидрастис. Кашель, свойственный этому препарату, бывает особенно неприятным. Пациент жалуется на соднение и раздражение в носоглотке, которое сопровождается сильным кашлем, с обострением от разговора или курения и ухудшением ночью. При осмотре можно видеть воспаленную заднюю стенку глотки и стекание желтоватых выделений из носа. Алюмина является прекрасным средством в случае упорного фарингита. Здесь нет таких обильных выделений, как в случае гидрастиса, и слизистой задней стенки глотки при осмотре выглядит суховатой. Пациенты жалуются на неприятные ощущения в горле, соднение и колющие боли. Периодически у них скапливается тягучая и клейкая слизь, которую необходимо откашливать. Это сопровождается еще большим соднением и першением в горле и периодическим покашливанием. Следующим часто показанным препаратом является нукс-вомика. Для состояния нукс-вомики характерны жалобы на неприятные ощущения в области одной из миндалин, вызывающие сильный кашель, который продолжается до отделения мокроты, после чего кашель на некоторое время стихает. Если такая картина сопровождается заложенностью носа в теплом помещении и повышенной кислотностью в желудке, то пациенту обязательно следует назначить нукс-вомику. Кониум. Картина кониума во многом похожа на картину нукс-вомики. У пациента из-за воспаленного состояния горла возникает сильный пароксизмальный кашель, но при этом мы можем видеть, что воспаление сильнее выражено в области глотки и гортани, а не одной из миндалин. Кашель обычно сопровождается, усиливается, когда пациент лежит в постели и делает глубокий вдох. Он не сопровождается изжогой, как в случае нукс-вомики. Пациент старается сесть и откашляться, но при этом его состояние не улучшается после кашля и отхождения мокроты. На следующей лекции мы разберем другие последствия перенесенного гриппа. До новых встреч! Смотрите дальше наши видео. В них мы продолжим тему лечения острых и неотложных состояний. Обязательно подписывайтесь на наш видеоканал, заходите на наш сайт и получайте больше информации.